Всем привет, дорогие друзья! Сегодня хочу представить вам сокращенную версию моего рецепта кулича Краффина 2.0. Этот мой авторский рецепт бьет все рекорды по популярности, и он действительно очень хорош. Многие, и я в том числе, готовлю его уже на протяжении многих лет. Его с нетерпением ждут все родные и близкие к празднику Пасхи. И у меня на канале уже есть несколько версий кулича Краффина. Конечно, ссылки на полные и очень подробные рецепты видео я оставлю в описании. В теплом молоке разведу дрожжи. Всыпаю 1 столовую ложку сахара от общего количества и всыпаю дрожжи. Перемешиваю и оставляю на 5-7 минут. В миску разбиваю 2 яйца и 3 желтка. Всыпаю сахар и соль. Взбиваю миксером в пышную светлую массу. В другую миску просеиваю муку, но не всю. Буду добавлять ее постепенно. Вливаю подошедшие дрожжи. Вливаю яичную массу, натуральный апельсиновый сок. Добавляю цедру апельсина и лимона. И также мед. Замешиваю тесто. Добавляю всю оставшуюся муку. Вливаю растопленное сливочное масло. Хорошо вымешиваю. Тесто получается еще вязкое. Добавляю в него дополнительно муку. Забыла добавить экстракт ванили. Сейчас добавляю. Тесто получилось нежное, слегка липкое. Я дополнительно добавила 80 граммов муки. Вы также ориентируйтесь на консистенцию теста. И теперь буду вымешивать его на столе, чтобы оно стало гладким, эластичным, не прилипало ни к рукам, ни к столу. Примерно это займет 10-15 минут. Но, конечно, можно его вымесить и в тестомесе. Миску и руки смазываю маслом, подбираю тесто и перекладываю в миску. Посмотрите, какое оно получилось. Нежное, живое. Закрываю пленкой и отправляю тесто на расстойку в теплое место примерно на 1 час. Готовлю песочную крошку. В муку всыпаю сахар, добавляю сливочное масло. Перетираю руками в крошку и отправляю пока ее в холодильник. Заранее надо подготовить формы для куличей. У меня 4 формы, диаметр 12 см, высота 10 см. Но я ее еще нарастила пергаментной бумагой до высоты 15 см. Бумагу я не смазываю, она у меня хорошего качества. Тесто великолепно подошло. Достаю его из миски. Руки смазываю маслом. Делю тесто на 2 равные части, примерно по 665 граммов. Подкатываю в шар и оставлю отдохнуть на 5 минут. Стол присыпаю мукой и буду раскатывать тесто в тонкий пласт. Из каждого куска у меня будет 2 кулича. Тесто я раскатываю очень тонко, оно буквально просвечивается. Сверху смазываю сливочным маслом и присыпаю половиной песочной крошки. И теперь половина всех цукатов. Скручиваю в плотный рулет. И оставляю его отдохнуть, пока я буду формовать второй. Теперь формую куличи. Первый рулет разрезаю пополам вдоль острым ножом. И сворачиваю тесто вот таким образом, чтобы были видны разрезанные слои теста. Красиво укладываю вершину. Сформованные куличи аккуратно переношу в формы. Тесто должно занимать не больше половины формы. Я сформировала все куличи и теперь отправляю их на расстойку в теплое место примерно на 1 час. Конечно, для этого может понадобиться и больше времени, в зависимости от того, какая температура у вас в помещении. Тесто хорошо подошло, и куличи я отправляю выпекаться в разогретую до 200 градусов духовку примерно на 5-7 минут.
Затем снижаю температуру до 180 градусов и выпекаю еще примерно 30-35 минут. Конечно, вы ориентируйтесь по своей духовке. Если надо, верх куличей можно прикрыть фольгой. Также хочу обратить ваше внимание, что дно форм я обернула фольгой, чтобы не подтекало масло. Куличи испеклись, они великолепные. Проверяю их готовность. Извлекаю их из форм. Для украшения куличей краффинов не нужна глазурь. Я их присыпаю сахарной пудрой. Они получаются очень красивые и вкусные.